Экстренная трансляция. Мировое предупреждение – это не учение. Все страны мира должны соблюдать оборонный протокол. Разрушительная угроза уничтожает все. На своем пути едьте. Город экспериментов. Закройтесь и следите за новостями по телевидению. Скоро прибудут вертолеты для эвакуации. Повторяю, всемирную тревогу – это не учение. Все, вы – нации. Экстренная трансляция. Мировое предупреждение – это не учение. Все страны мира должны соблюдать оборонный протокол. Разрушительная угроза уничтожает все. На своем пути едьте.